Всем здорово, вы на канале Крафт-Шоу, и вы попали в новое видео. Сегодня я с Ромой делаем кораблики и запускаем их на воду. Есть какая-то тактика. Понятно. И у Ромы получается какой-то самолетик. И мы решили добавить маленькие грузки, например, как крем, зубочистки, баночка, дезодорант и так далее. Короче, так вот. И у Ромы какая-то фигня получается, ну, возможно, она выдержит. И неизвестно, кто выиграет. Ну, а дальше буду я. Ну, мой кораблик останется для вас секретом. Подписывайтесь, ставьте лайки. Ну, а я буду делать кораблик. Вот мой сути кораблик. Ну, как бы я его сделал. Я не показал, как его сделал. Ну, а мы приступаем к бассейну. Торжественно ставим наши кораблики на воду. Так, одновременно... Раз, два, три. Фух. Блин, мой немного тут... Ладно. Рома, бери, неси быстрее предметы, пока наши кораблики не утонули. Пакетик там. Ну, в общем, наши вот кораблики сейчас будут брать предметы разные на борт себе. Рома берет первый. Так, вот Раскрывай. первый ролл. Наш. Что там написано? Зубочистки 3 штуки. Ну, ладно. Чисто фартануло. Да зубочистки, блин, это легко. Кстати, тут плавать немного. Видите, зато такой бассейн Рома тут ставит. Просто так. О, все, теперь я, блин. Беру что-нибудь нормальное. Открывай. Так, держи пакет. Сейчас Рома откроет. Что там? Так. Банка. Блин, банка. Ну ладно, это легко, в принципе. Убираем. Короче, я ставлю, блин. Кстати, предметы двигать нельзя, так что Рома лоханулся. Ну ладно. И, короче, тут Рома началась заливаться вода. Да, это плохо. Но и зубочистки у него скатились, так что, возможно, он скоро проиграет. Если туда вода зальется... Ух ты ж, ё-моё! У него залилась вода! Блин, Рома, ты проиграл. Смотри, у тебя здесь вода, вот она. Да? Вот. Под дном, кажись. Не, ну а что? Ну ладно, пока что зубочистки-то не в воде, так что продолжаем. Достает следующий. Так, держи пакет. И меня держи. Так, давай. Если сейчас что-нибудь большое, я просто проиграю. Так, и что там? Крем. Так, маленький крем ему выпал. Положит сюда. Так, куда бы положить? Колод. Двигать нельзя. Так, Всё. теперь я тут беру какую-нибудь нормальную вещь. Главное, чтобы она небольшая была. Да. Так, а не то, раскрывай. а не то Макса утонет. Да, блин, я не хочу проиграть. Что там? Крем. Блин, тяжелый крем, ну чё? Блин. Я постараюсь его положить в баночку. Фуф, он лежит. И теперь Рома ложит. У него начал затапливаться немного. Продолжаем. Рома берет предмет. Ой, этот, как его? Бумажку, короче. Монета. Блин, монета. Ну, ладно, фартанула. Была монетка, окей. Ладно, я сейчас буду брать. Я беру вот это. Сейчас вот узнаем, что тут. Открывай. Вот. Солдатик. Я так и думал. У Ромы началась заливаться вода. Если сейчас докоснется до монетки, то он проиграет. Потому что это последний предмет. Так. Так я же солдатика ложу. Точно. Блин, монетка сейчас докоснется еще. Монетка! Все. Рома проиграл. Узнать сколько, ну, как бы его кораблик не продержится по-любому. А сколько мой продержится, узнаем. Чтобы такие видеоролики выходили чаще. И именно на такую тему ставьте лайки, пишите в комментариях об этом. Ну и подписывайтесь на канал, чтобы узнавать о следующих видео. Или так с Ромой. Как бы его кораблик, если продержится дольше моего, то как бы ноутбук у него остается. Блин, я хочу, чтобы... Хотя он уже почти что утонул. Пока он полностью не отпускается, он как бы не проиграл практически. Ну и вещи у него убрали, а у меня нет. Ну, как бы у меня еще не утонул. Ну, у меня дно толстое, как бы я могу даже постучать, ничего не будет. А у Ромы тут уже дна особо нет. Так что мы ждем. И Ромин кораблик развалился, мой так и стоит. Прошло, не знаю, часа 3, наверное. Ну, а на этом наш видео подошел к концу. Подпишитесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока. И, кстати, я выиграл ноутбук. Так что пока. Всем пока. Всем удачи, всем пока.